Как относиться к мусульманам, отрицающим фард айн джихада на Кавказе? Считаются ли они нововведенцами или это приемлемое разногласие? Бисмиллах, альхамдулиллах, вассалату вассаламу аля расулиллах. Будь Кавказ, будь Сирия, весь исламский мир находится сейчас под угнетением кафиров. Тот, кто сомневается, что мусульманин должен защититься от кафиров, этот человек, не знаю, как себя считает. Он будет ли сомневаться, когда будет в его дом заходить человек и будет что-то забирать из дома, или же насиловать его сестру или маму? Как он будет смотреть? Сказать, не фардул айн, не фардул кифая смотреть будет. Также, если он защищает свое личное имущество, является Кавказ, весь исламский мир, имуществом всех мусульман. И единогласное мнение 4 имамов является защищать земли мусульман от кафиров. Фарду айн. Должны каждый мусульманин. И также в данный момент, как защита земель является фарду айном, и также защита убеждений людей является тоже фарду айн. Как имеется в виду, распространять знания, распространять акида, тоже фарду айн. И защитить землю тоже фарду айн. Также ученые сказали, как Мақдис Хафизуллах говорит, если является землей защитить фарду айн, как ты думаешь, как защитить акида? Это еще более фард. Из этого каждый должен, сейчас мусульманин не имеет права сложить руки, сидеть, кормить свою семью и этим же ограничиваться. Мусульманин в данный момент должен или же защищать акиду, или распространять знания, или же имуществом помогать мусульман возвысить слово Аллаха Субхану ва Тааля. Должен мусульманин работать, возвысить слово Аллаха Субхану ва Тааля. А тот, кто говорит сейчас, на Кавказе нету фарду айн, или же в Сирии нету фарду айн, или в других местах нету фарду айн, это человек джахиль. Его надо обучать. Этот человек является джахилем, не знает, что говорит. А даже последствия этого слова он не знает, что происходит. Да, если именно по ошибке так говорит, что это не фарду айн, они не являются нововведенцами, они являются джахилями. Как человек не имеет права, например, пойти в больницу, лечить больного, не имея шариатских знаний, и также не имеет права мусульманин разговаривать, это фарду айн, это фарду кифая, не зная слова ученых, если сам не является знающим человеком. А кто так говорит, надо останавливать. Потому что человек, когда говорит, это харам, или это халал, это ваджиб, это фард, он подписывает от Аллаха Субхану ва Тааля, что этот ваджиб, или же это ваджиб, это сунна. За это должен каждый быть осторожничать на этом вопросе. Если такой человек является просто от себя говорит, не ссылаясь никого, это не является нововведенцем, это является джахиль, это надо обучать. А если является, как сейчас распространился мурджиизм, или же, скажем, мадхализм, ссылаясь на какие-то мадхалистские ученые, говорят, сейчас нигде нету фарду айн, должны мы спрашивать валиуль амр, как они считают этого, валиуль хамр, саудийского короля, надо спросить саудийцы, что пришли в Сирии участвовать, помогать своим братьям мусульман. Или же мы должны спрашивать своих правителей, чтобы участвовать, защитить мусульман. Это убеждение является нововведением. Они являются, большинство такое убеждение носят сейчас кто? Нынешние мурджииты. Большинство такое убеждение носят нынешние мурджииты. Даже они в некоторых местах являются хавариджами. Касаемо вопросах, например, против бидатчиков мусульман. Если они даже увидят ученого, это такие люди, когда видят ученый мусульман ошибся, на него поднимают и ругают его, и любые слова используют против него. Когда видят, что тагут ошибся, всякие дороги находят, даже которые тагуту голову не приходят, такие дороги находят, чтобы его из куфра вытащить, считать его мусульманином. Как ученый их описал, очень красивые, это правильные их правила. Хаваридж аля дуат, ва мурджи лиль хуккам. Они хавариджи против дуатов, против ученых, против призывающих, против ученых, они хавариджи.
а против своих тагутов, хукамов они являются муржитами. Очень много таких людей сейчас. Если таким убеждением они говорят, да, сейчас нигде нет фарду айн, или же мы должны валию амру спросить, как многие сейчас говорят, или же кто сказал, это все исходит с одного источника, возвращается Раби аль-Мадхали, или же другие муржиты, которые нынешние, которые запрещают защищать мусульман без разрешения своего тагута, которые они сами считают их валию амрам, валиязу биллях. Это коротко. А так, если это ошибочно говорит человек или не зная говорит, его надо обучать. Если таким убеждением говорит, он является муржитом. Большинство такие убеждения носит чрезмерные муржиты, не только просто муржиты, чрезмерные муржиты. Они, большинство, кто ля иляха илlallah говорит и никакой деяния не делают, даже считают мусульманами. Из-за этого они не уводят этих тагутов из ислама. И если этой темы зашли, даже если этот тагут не будет судить по закону Аллаха, если даже он поменял закон Аллаха, закон тагута, пока он не скажет, я считаю этот закон тагута лучше, чем закон Аллаха, это они говорят, он остается мусульманином. По этим меркам ни один король или же президент арабских стран нету, который можно считать тагутом по их меркам, потому что ни один правитель арабских стран не говорит, это мой закон лучше, чем Коран. Наоборот, они говорят, Коран выше всего, но мы сейчас не можем, или же мои страсти только это делают. А так они никто не говорит. Но мнение Ибн Таймия, рахмахуллах, и единогласное мнение Ахлю Сунна валь Джамаа, тот, кто даже один пункт шариата поменял на другой пункт, например, скажем, шариата, кто убил человека нарочно, его суд, если не простит, убийца. Даже этот момент, он говорит, это шариат, это отменяем это, но вместо него будем 20 лет в тюрьме сажать. Даже если это такой пункт поменять, единогласное мнение Ахлю Сунна валь Джамаа, что этот человек выходит из ислама, это становится тагутом. Из-за этого вот эти люди, которые большинство, это акида ташуд, которые говорят, сейчас джихад не фарду айн, даже вообще джихад нету сейчас, и разговаривают против ученых, если даже чем-то они ошиблись, это большинство является муржитами, чрезмерными муржитами. Тем более, когда начали тагуты защищать такие убеждения и притесняют тех людей, которые ташуд акида Ахлю Сунна валь Джамаа и акидату джихад, они начали свой акида распространять среди простого народа, начали свое убеждение распространять. Этих даватчиков надо останавливать, не давать им распространять свое убеждение. Почему? Потому что ахлюль бида, они заблуждают людей. Их, если не остановить, через некоторое время ахлю сунны станут на глазах людей ахлю бидами. Как суфисты считают себя ахлю сунной, когда ахлю сунны приходят, они считают, они конченые люди, они ваххабисты, они такие. Также через некоторое время, если так она будет продолжаться, акида ахлю сунны, которые ташут, они будут считать хавариджами, и это муржиты будут себя считать ахлю суннами, как она случилась сейчас в данный момент в многих арабских странах. И эта болезнь распространилась среди так называемых призывников, даватчиков Дагестана, тоже в общем Кавказа. Это убеждение распространяет, их надо останавливать любым путем, чтобы не распространялось это акиду. Кто может их остановить, должен остановить, чтобы она не распространилась. И такое убеждение, кто носит, некоторые говорят, мы не ходим к ним акиду изучать, у нас акида нормальная, мы к ним пойдем арабский язык изучить, или мы к ним пойдем хадис получать. Вот эти люди вместе с акидой, арабский язык, с ним обращаясь незаметно, каждый день будет капать свой яд, и в конце ты незаметно становишься таким же в их рядах, становишься противником Ахлю Сунны валь Джамаа. Вальхамдулиллахи Раббил Аламин.